Всем привет! Сегодня 88-й день в Абхазии. Я все еще в Парнауте. Утро начинается с традиционного обхода мандаринового рая. Утки тоже знают, что я сейчас буду делать, а именно лакомиться мандаринками. И дружной толпой идут на помощь. Бегут, бегут, скорее бегут. Все сюда, все сюда. Здесь самые вкусные мандарины. Мне пришлось немножко забраться на дерево, потому что армия уток очень выглядит устрашающе. Да. Но на дереве очень много вот таких мандаринок уже поклеванных. Это вчерашний дрозд здесь хулиганил. Вот он выдолбил какую дырочку. Вот эти мандаринки и пойдут уткам. Они кушают, издают какие-то звуки воркующие. Убегают от меня и уносят мандаринку. Вот эти утиные мозги не очень понимают. Раз уж я им дала эту мандаринку, так не отберу. Боже мой, какой-то скандал. Девочки, не ссорьтесь. А эта уточка скромно стояла и ждала. Ну, на, иди дам. На. Утя, Утя. Неси, неси скорее, пока не отобрали. Потому что вот здесь две товарки скандальные. Все время ругаются. Ну все, всем дадено. Ешьте. Ну все, Ути, пойдемте в другое место. Пойдемте, пойдемте. Показываю им мандаринку и ухожу. И они бегут за мной. Ути, Ути. Пойдемте к вашему обычному месту, где вы кушаете. Я вам там все и дам. Еще опять нападало много апельсинов. Вот апельсины большие по сравнению с мандаринкой. А утки их не едят, им не проклевать его. Вот утка пытается апельсин проклевать, а ей никак. На, мандаринку. Ну все, последняя раздача мандариновых подарков утренних. Я пойду заниматься другими делами. Утки наелись мандаринов, и у них сиеста. Можно отдохнуть под апельсиновым деревом. Я сейчас тоже доем апельсины, которые уже нарезала, и покатаюсь в гамаке.
У меня тоже будет сиеста. На завтрак у нас блины с мацони и апельсиновым вареньем. Дожаривается последний корявенький блин. И я пойду в беседку помогать их доедать Саше и Андрею. Вообще я люблю блины прямо со сковороды, поэтому прямо здесь стоя, не отходя от станка, я их и ела. А вот там, в беседке, я слышу сытое кряхтение. Блины закончились, Елена. Праздник пуза, Лен, точно. Блины А закончились. теперь это как удавить на сон уже. Да. Андрей лукавит, блины еще не закончились. Ну, 2 штуки осталось. Ой, уже видите, Танечка, даже варенье не докушать никак. Вот. Мацони как-то ушел на ура. Да, волшебный мацони. Вкусно. Ну да, мне тоже понравилось Он мацони. жирнее, чем тот, который стандартный мацони. Да. В общем, у нас сегодня блины с мацони и апельсиновым вареньем. Вот для поддержки целлюлита мы сделали все, что возможно. А теперь с лаевшим взглядом мечтаешь о кроватке, уже на гамаке на крайнем случае. А я на солнышке лежу, на солнышке лежу. Вот такой план утренний на ближайшие работы, хозяйственную деятельность. Из халата любимого вылезать неохота. Халат, да, мировецкий. Ну, Андрей был более мужественный, он сидит без халата, готов к работе. А его ждет колонн и дрова. Андрея ждут колонны дрова. Саш, тебя что ждет? А меня ждет ленное времяпровождение. А тебя ждет гамак. И контроль над чачей. Все. Так. А меня ждет изучение рецептов по соцветию банана, которые мы собираемся сегодня приготовить. Экзотическое блюдо. Мужчины остались в беседке рассказывать всякие истории, кто какую гадюку поймал. Вот. Очень довольные блинами. Но я же не могла их сегодня оставить без сладкого. Они же не оставляют меня без своей заботы. Например, вчера в сапоги нарядили. Сегодня обещают даже прогуляться со мной где-нибудь по лесу ближайшему. Вот, а сейчас мне даже говорить тяжело. Было много блинов. Так все та же самая сиеста. Они, по-моему, только под другой куст перешли. Вернее, под другое апельсиновое дерево. А так, все в сборе. Вот одна почему-то вдалеке. Отдыхают. Короче, они на одной волне, как минимум, с Сашей, который собирается в гамак. На блины пришла Хвостик. Я думаю, что ей тоже нравится блин. Нравится Хвостик? Глаз не сводит, пока я рву блиночек. Вот я не знаю, согласен. Да. Чав-чав-чав. Ну, вот она дождалась, я полчаса ходил вокруг нас. Да, она ходила кругами. Да, точно. Не выпрашивала, а просто показывала, что она здесь, она рядом. Она гладилась. А на меня-то хоть посмотри, Хвостик. Нет, только на блин. А если вот так? Тых-тых. Вот, смотри. Вот на тебя смотрит. Вот блин. Смотри сюда. Ну, не подпрыгивай, хорошо. Да. Некоторые же умеют подпрыгивать, а это молчит в прыжке. Ну что ж, за хорошее воспитание вот блиночек доедаем с руки. Леди. Леди. Ну, вот так вот. И голос, служи. Голос? Голос? Нет. Аф. Ее никто не обучал, поэтому она не знает. Она просто культурно сидит. И точит твои блины. Да, и точит блины. С последним подсолнечного масла рафинированного. Нет, это не последнее еще. Экономика должна быть экономной. Да? Сэкономлена. Вкусно тебе? Вкусно? Да. Где бы еще собаку кормили блины? Не то слова. Это обхание. Ну, есть такая пословица-то, надолго ли, колено у нас. Добрый, добрейший человек. надолго ли собаки масляный блин. Ну, вот этой собаке минуты на 2 хватило. После блинов всех срубило.
Мальчики пошли в комнату отдохнуть на полчасика. А я решила поработать на улице, почистить орехи. Ну вот подготовительный этап у меня примерно такой сейчас. Качаюсь в гамаке с видом на горы. Операция по захвату гамака прошла успешно. Ой. Вот так и тружусь, как пчелка, целый день. Мимо ходят утки и завидуют, потому что у них нет гамака. Некоторые даже пытались меня слегка клюнуть сквозь гамак снизу, но я пресекла эти попытки. Сейчас соберусь силами. И все-таки дойду до мешков с орехами. Я в гостях у Севы. Он показал мне свою базу, штаб. Потом рассказал, как варится зелье волшебное. А теперь идет показывать мне первый одуванчик. Сева так быстро бегает, я не очень-то за ним поспеваю. Ну ладно, у меня есть время хотя бы рассказать вам о том, чем мы с Севой занимались. Пели песни, катались на качелях, смотрели базу. Почти сварили какое-то зелье по рецепту всяких волшебных травок. Первый одуванчик съели. Ах, съели первый одуванчик. Давай другой поищем. Давай. Могу еще кое-что сказать. Ну, давай, покажи что-нибудь. А что ты покажешь? Значит, давай. Начинается на Б. Только цветок будет какой-нибудь найти. Цветок на М? Что? Цветок? Да, Ну, пойдем искать цветок. Это цветок? и это держи. О, мне подарил Сева цветок. Спасибо Да, большое. нет, дадут, ты ему щас- А, это мне просто держать Да, надо? кое-что. Так, это какой-то волшебный цветок, и для чего-то он нужен. Ну, можно, но только мне. А, тебе нужен? А мне зачем тогда цветок? Не можно, а тебе, ну, как бы, А мне не сильно сказали нужно. А Севе он нужен для каких-то дел. Так, Сева убежал, мне придется какое-то время его догонять. нет, я атаковать. Можно и подраться. Ну давай, подеремся цветочком. Пам-пам-пам. Чекай. Сударь, защищайтесь. Включай атаку дом. У-у-у. Это что, магические круги? Эти круги, если так хорошо закрутить, тогда ты можешь тоже какую-нибудь стихию взять. Лед, первой
их 7, ну, элемент. Электричество, это современное. Электричество, растительность, кристалл, ну, всякие там самоцветности. В общем, какой-то Огонь, вода, элемент мы земля. можем И ещё сделать, когда крутим так цветочком. огонь, земля, вода, огонь. А, нет, без земли нет. Земля это растительность и кристалл. Это, как я помню, я воздух сказал. Нет, не говорил. Воздух и Ищем какой-то 5-й элемент. последний, не помню. Сейчас дай вспомнить. По-моему, электричество говорю. Ну, короче, мне важно. Ну, неважно. Короче, можно включать. Включаю огненное отталкивание. Отталкивание. Ву! Ай-яй-яй. Галуш улетел. Нормально идти. Что это, Сева? Вот зачем цветы. Это что? Цветы вот зачем. Цветы. А это-то что такое? Это его могила. Могила кролика? Да. А, мы принесли цветы на могилу кролика. Кролик погиб смертью храбрых или так просто умер? Подох, по его кто-то убил, вот такусенький, тоненький, очень тяжеленный. Боже мой, какие страсти. Хотя я вообще думал, что это совершил какую-то слизь, поскольку слизь я уже видел живую. Ясно. То есть какое-то волшебство было, да? Колдовство какое-то. Уходим от могилы кролика дальше. Отлично шуршать, да? Нет, это интересно, что делать. Листочками пошуршим. Осенними листочками в весеннем лесу. А знаешь, какой бы я элемент хотел иметь? Какой? Лед. А зачем тебе лед? Просто взял и сделал круг, который заморозил. Раз, сделал круг, заморозил врагов, и ты ушел. А драки такие, отсюда сделает. А где что? Ну, я не очень поняла, зачем Севе лед. Ну, наверное, для каких-то героических дел. Если что, это удобно. Раз, и сделал все ледяное. А круг-то долго держится. Ясно. Камнами рукой. Дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте через тернии провода. Небу только мне мучиться, тучкой маленькой я обернусь и над твоим крохотным домиком разрываясь косым дождем. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь. А вот твоя бывшая база, в которой деревья вырубают. Да, зачем их вырубают? А сам не знаю. Все говорит, они негодные. Да, они мне еще как годные. А их вырубили. Не спросили тебя. Да, никто знал, что это моя база. Никто ж не знал, что твоя база. Она же тайная была. Да? Да не сидел, что я знаю. Даже туалет вот там тоже есть. Ну, скот, там и туалет. Туда. Ясно. А нарциссы ты посадил? Эти нет, они сами. Сами выросли? Вот так. Вырубили дерево с северной базы. Ну, волшебная базука. Ух ты! Это волшебная базука. А еще где какие хорошие палки? Сейчас тебе тоже оружие найдем. Ну давай, мне тоже надо оружие, конечно. А то что это мы с тобой воевали только цветочком. А ты теперь уже с базукой, а я ни с чем. Так, мне... Что это такое? Волшебный посох. Мне дали волшебный посох. Понятно. Можно телепортироваться и сделать все такое. Короче, у нас есть плюсы и минусы. Ты что выбираешь? Есть несколько. А из чего надо выбирать? Смотри, сейчас что ты выбираешь. Есть, можешь выбрать эльфов, до часто сидеть. Еще ты можешь выбрать это магов, еще ты можешь выбрать твою будешь, еще ты можешь выбрать этот
что ты будешь демоном, еще ты можешь быть, не помню, кем ты будешь. Можно я эльфом буду? Эльфом, хорошо, а я с удовольствием царством теней буду. Хорошо. А Я что нам хоро- делать у меня- надо? Ты очень такая. Я знаешь, больше, чем я по магии света, а я очень много по магии тебе. Понятно. Я тьма, короче, ты свет. Я Кстати, светом мы тьма. выбрали братьев. Да? То есть ты белая, а я черный. Это то же это то же самое, что эльф, только темный. Мгм. Вот я-то не знал. А что нам надо теперь воевать? А, телепорт. Брдух. Это я телепортнулся, значит. Так, Сева телепортнулся куда-то на горку. И мне надо туда же телепортнуться. Дудух. Каждым ударом тебя она бьет. А мне-то что делать? Тоже тебя бить? Тебя надо тогда вручную бить тебе. Вручную? Да, ну Ликотиней очень быстро. У него Так, у нас идет битва на палочках темных и светлых сил. А я блок поставила. блок. Да. Все, ты не можешь меня пробить. Никак не можешь. Разрушающий щит. То есть разрушающий луч. У тебя защита. Сейчас. А у меня этот самый защитный круг магический. Еще раз один защитный круг. Ну, держись. Так, ну что ты против моего защитного круга сделаешь? Делай сейчас. Помню, как он это. Но тебя не будут трогать. То есть быстро это перейти, чтобы тебя не тронули. Ясно. То есть, телепорт, да, я говорю, телепорт, быстро убегаю, меня никто не... Нет, просто ты отходишь. Ну хорошо, отхожу, и меня никто не может тронуть. И у меня защита... У меня защитный... На круг. тебе какое-то время, чтобы заклинание не включить на время защиты. Я тебе могу сейчас пробить. Чувак! Какая? У меня чума теперь на меня, да? Целых две. 2 чумы на меня, бах Она ты. же очень сильно. Очень сильные 2 чумы. Как три массивных, как одна массивная чума. Хорошо, тогда у меня 2 волшебных зелья против чумы. Два волшебных. Ну да, против каждой чумы по зелью. У тебя, скорее могу сказать, кольцо от броня от магии хаоса. У тебя Очень трудно Хорошо, играть с беру Севой, потому что я не магию. знаю эту игру. Беру магию света. Я тоже могу проворачивать. Ты можешь тоже магию тьмы проворачивать, а я магию света. Но они у нас будут слабо действовать. Хорошо, ну вот, а что сильно действует? Сильно только наша стихия. У тебя свет, у меня тьма. Хорошо, я, значит, сильную свою стихию, свет, У тебя большой ты можешь- золотой луч на тебя прямо Ты опускаю. можешь сказать пчелиный рой, и я вообще не смогу. У меня заряд закончится, и ты мне можешь спокойно бить, и я не трону. Хорошо, пчелиный рой. Все, ты стоишь, но я тебя не буду бить, я тебя взяла в плен, и ты становишься светлым. Да, это так невозможно. Почему? Ты можешь меня сделать так, чтобы я стал твоим рабом. Рабом. Ну, то есть, если я в твоей власти, ты можешь сделать так, что я буду сам себя бить просто. А нельзя что-нибудь другое, ну, не только бить? Ну еще только драться можно. Но еще можно на себя что-нибудь назвать, например, каменную кожу или карающий удар. То есть ты будешь бить, еще тебе будет кара даваться. Кара — это такая штука, которая повышает инициативу. Инициатива — это такая... Очень трудно с компьютерными играми. Ну, если А можно по своим правилам играть? ну, по своим немного это из игры компьютерно делаю, но немного можно. Ну, мы же сами Ну, играем. Ну, сначала объясни, что ты хочешь. Хорошо, тогда я сначала тебя беру в плен. Да, все, ты в плену. А теперь я тебе... Ты можешь меня на рынок рабов и орков продать. Не, я не буду тебя продавать оркам. Все, ты в плену. А теперь я тебе посылаю в голову волшебный луч. И ты не хочешь больше драться и никого бить. А так невозможно сделать вообще, даже если ты монтировал, если даже с модом невозможно. Это то есть никак не сделаешь ты. Это учить. Что нельзя переучить? Инстинкты, которые у тебя с рождения. Нельзя переучить? Да, это инстинкт с рождения. И то есть ты не можешь стать светлым? Да, не могу, это невозможно. А ты не можешь стать темной, кстати. Ну ладно. Только если мы поменяем стихии. А как? Ну, например, ты поменяешь на гнома, а я поменяюсь там на... нет, ты поменяешься, например, на орков. Кстати, орки еще есть. Они такие не очень добрые. Они продают себя уже на рынке рабов. Еще они
у них, короче, не советуют им быть. Хорошо. Они сильные бойцы наблизи все. А можно я это самое, нам с тобой стать одной стихией и уже тогда с орками воевать? Можно с орками хорошо воевать там молнией. Ну, давай мы с тобой будем два светлых и будем с орками воевать. Орки. А кто орками будет? А О, кто? щенок. Это Ну, кто? Будет у нас это... орк? Хвостик будет орком, только бить ее не будем. Да, да. А если она убежит, то значит будет считаться, что мы победили. Да Хорошо? нет, если она убежит, так значит мы ее, она у нас гоняет. То есть так может, ты отошел, орк отошел сюда, например, так, а ты так и до сюда. Вот, сложные правила, очень сложные правила. Короче, орка хвостика, мы можем почесать ей спинку, и она тоже становится белым Да нет, эльфом. Она просто... Нет? Мы ее как бы убиваем. Ай, орки больно будут достаточно. Ну, мы ее не будем бить, это же игра. Мы будем только чесать спинку. Если она сродится. А потом дадим блин ей, она станет белым эльфом. Так нельзя так. Блин, опять нельзя. Да никогда так нельзя. В общем, ни с какими своими правилами Сева не хочет соглашаться. Сбил орк. Тебя сбил орк? Давай, Другой. тогда я тебя это самое Заливатель вылечу. крови. А сейчас твоя очередь ходить. Ты Ну. только сейчас будешь. Ну, а давай я тебе это, кусок своей силы дам, и ты так сразу станешь сильным, белым, пушистым и добрым. Защита, жизнь, которая... Да, мы поделились с Севой жизнью и защитой и пошли воевать с орками, которые совсем недавно стащили кусочек сыра со стола, эти орки. Я умер. Не-не-не, ты не умер, давай я тебе своей жизни дам. Убил дракон. Летел просто дракон. Тем более на меня кости глянул. Вот видишь, я ей дала это самое, тоже свой магический луч, она стала эльфом, и к тебе подошла и ласкается. Короче, поднятие мертвых. Знаешь, кого я вспомнил? Я лично бы сейчас взял, знаешь, кого? Этих гномов. У гномов руны. Они могут эти руны бить 2 раза. И ходить 2 раза. Это безусловно. У них просто такую руну, которая, если ты человек погиб, ты можешь ее взять и добежать до него, кинуть на него, а потом уже еще раз побежать и стукнуть врага. То есть так это работает. Ты выражаешь и бежишь на врага. Угу. Так, А когда победа-то будет? победа? Да ну, уже у нас, только мы еще должны немного друг друга побить. Да ну, все-таки должны друг друга побить? Все-таки у нас флага разные. У тебя какой у тебя флаг? Вот он, красный, зеленый, синий, желтый. Я синий. Хорошо, я тогда буду желтый. Желтый, хорошо. Желтый. Желтый. Так, а как мы должны биться-то? Мы, короче, поскольку оба май, хочешь справиться с палками, ты стал здесь, Угу. а я ставлю здесь. У нас типа армия здесь стоит. Ага. У тебя смотри, какая армия. Ты кто у нас? Я желтый эльф. Эльф, так вот. У тебя эльфильчики, гоблины. Они бьют нескольких сразу. Если ты так поставишь на ответку, будет сразу от нескольких. Так что не советую так делать. Ну, если они, конечно, если несколько не загражденные. Один, например. В общем, готовимся к битве. У тебя еще есть дуб. Если дуб ударит, то этот не сможет ходить. Но мы друг друга не можем бить. Если только ты моих воск убьешь или я твоих, тогда да, тот герой проиграет, у которого воск. А у меня есть... Почему-то есть дракон, который стреляет электричеством. Тоже по нескольким. И очень сильный. У меня лично... В общем, мы сейчас который слушаем несет правила, ручные дохера. ничего не понимаем, Еще у меня готовимся есть, к битве, который- и она, видимо, будет происходить еще несколько часов. И еще есть такой... Поэтому это останется за кадром. Я, конечно, проиграла, но мы забили стрелку с Севой на холме через полчаса. И, возможно, я отыграюсь. Мы с Севой встретились, и он расскажет мне про рецепт зелья, которое делал. Ну да, ты рассказывал, но тогда, может быть, зрителям расскажешь. Ну, короче, я сюда положил клевер специальный. Вот такой вот. Вот еще я положу сюда деревяшку, травка,
ветку. Еще я туда положил этот, как называется. Еще там подснежник, как сказать. Хвостик хотел зелье попить, но ему не разрешил Сева. Да, и то он вообще умрет, если попить. Да, потому что это магическое зелье. Ну да, давай. А для чего оно? Для что было? Что мне надо попрыскать на деньги, они как мне подсказали, ось, как помню в мои времена, но так работало, попрыскать на деньги, они сразу же, и они начинают расти. Правда, не сразу, так блин, только просто туда 5 рублей, и устал у тебя пилю, и устал у тебя 10 рублей, не так. Ну ладно. Она не сразу так, она постепенно, и один день, и плюс столько монет, и плюс там решается сколько монет. Сам, ты не знаешь, не можешь решить, но решает кому-то сказал колодовать. Ясно. То есть вот это зелье нужно попрыскать на монетку и потом ждать прибыли. Да. Прекрасный рецепт. Мы, правда, его не весь вам рассказали, потому что это секретная информация. Там еще, кстати, надо... И если вы хотите его, я вам расскажу рецепт, то вы не знаете заклинания, и тем более, сколько его надо варить. Вот так. Без заклинания и без четкого указания, сколько надо варить, ничего не И получится. тем более, вы можете чего-то мало, можете чего-то много. Да, вот так вот. Правда, я сам не знаю, чего мало, чего много, я специально сделала так много зелья. Чтобы на все случаи жизни. Поэтому это зелье сейчас отправляется домой в тайное место. Да, да. А мы с Севой как сейчас бочку. пойдем на холм продолжать битву эльфов и гномов или кого там. Битву против эльф, против Лига Теней. Вот так вот. Только мы уже поменяем свои да, то есть мы не будем. То есть мы можем так же быть, то есть мы не можем так же быть. Ну хорошо. Мы выберем других. Светлые и темные. Выберем других персонажей, и Да. светлые против темных будут биться. Ну, можно еще темные против темных и светлые против светлых. Но темные против светлого просто так больше Ага. так по уму. Хорошо. Мы с Севой идем на холм провожать закат. Очень красивый, только какой-то в одной точке закат сегодня. А еще Сева говорит, что у нас 4 дела. Одно из которых это дойти на холм, а 3 я еще не очень знаю. Он говорит, мне надо подготовиться, и убежал вперед. Вот тебе. Так, Сева подготовился. Ух ты, у нас будет пикник. Да, Ой, как круто. Пикник на закате на горе. с костером. И с костром даже. Ух ты. Я делал, когда Мгм. недавно слава пикник, но теперь сейчас делаю на том же месте. Чуть по-другому. Отлично. У нас будет пикник, костер и закат. Ко мне надо выкинуть, Подожди, их далеко не выкидываем, их потом обложим костер, так не надо. чтобы он не ушел по траве. А мы просто, там надо на него пописать. Ну, я ж не буду это делать. Да ничего, мы его потушим. Ну, ладно. Мы будем... Ты будешь зажигать сейчас, да? А ты умеешь? Я не сильно Я умею. Я не сильно умею. Можешь помочь? Хорошо, мы будем вместе зажигать костер, и у нас А я пикник. покопаю. Сева, как джентльмен и мужчина, пошел, а меня оставил наблюдать за закатом. И потом, когда он придет, мы разожгем костер. Вот у нас сколько вкусностей. Костра пока нету, а закат есть. И я пользуюсь тем, что я девочка, ничего не делаю, смотрю на небо. 100% это тебе. Большие. Разжигаем костер Вот, всё, и сервируем красивый стол. готово. Ух ты, красота какая! Теперь у нас настоящий пикник с костром и с закатом. Только дымящим костром. Ну так он и должен дымить, потому что, ну, когда горит, он дымит. Это большая очень, она не загорится. Так, вот, красиво, замечательно, правда? И собачка с нами, Хвостик. Ой, ты хороший. Сева придумал новое блюдо, жареный мандарин. Да, так я ее еще не пробовала. Ну и что, мы сейчас попробуем.
Как чудесно. У нас пикник с видом на огонь, на закат и с мандаринами. Первое, мы пришли. Второе, костер и пикник. А третья игра, а четвертая уйти. Вот, ясно. Теперь я поняла все 4 дела. А пока любуемся на огонь. Со вкусными мандаринами. Да, отличные мандарины. И компания чудесная. И даже хвостик ест мандарины. Да, но не любит их. Любит, любит. И ела у меня апельсины, и мандарины. Хобу. И хурму ест. И сегодня у нас жареные мандарины. Так они вкусные. Да, невкусные? Ну, тогда не будем их рекомендовать. Просто рекомендуем всем Ну, приходить на холм и жечь костер. Да. Кстати, если видишь ту дорогу, Вижу. так вот, если по ней идти, только не помню, вверх или вниз, то можно прийти на большой наш холм. Мы его называем большой. На большой холм можно прийти. Мы так его называем, потому что там он большой, больше этого. Понятно. А самая высокая гора Абхазии, я покажу ее. Здорово. Идем домой. У меня появился прекрасный проводник по местности. Чего как жарко стало? После пикника мы решили поиграть в летающую тарелку. Ну, кидай, Сева. Вот. Теперь моя очередь. Давай. Побежали по склону ловить. Это этот склон. Давай сюда спустимся и будем низко стоять. Давай, будем низко. Ты зато целься прямо ровненько в меня. Попытаюсь. Ну, давай. Вот, отлично. Теперь моя очередь. Давай. Здорово. Мы в диск-гольфе. Ой, извини. Чудесно поиграли с Севой там на холме. Ну, а про банан, конечно, ну не то, что забыли, но уже не будем сегодня его делать. Может быть, завтра. А на этом я с вами прощаюсь. Спасибо всем, кто смотрел. Пока-пока.